Вон он знак. Не дай. Блядь. Вы чё там, блядь? Знак в сугробе конкретно занесенный, блядь. Не дойдет-то. Вот это проспект Первостоянства. А вот он знак из сугроба торчит. Где там светофор, блядь? Светофор примерно... Чё ты? Чё? Он даже не похож. Тут уши, блядь, берегите, нахуй. По пояс, Надюха. Нихуя себе перемет, блядь. Идем домой, блядь. Это, блядь, улица Комсомольская. Я сейчас тоже тону, блядь. Охуеть, блядь, вот это да. Прорыв, блядь. Идем, блядь. Ой, блядь. Через дорогу переходим по пешеходному переходу, блядь.